Пала заявку. Я вас пускаю. Здравствуйте. Допустите квартиру, щоб я подивився, де вас заливає. А кто вы такой? Сантехнік. А где это написано? Де? Да, где написано? А документи треба? Чи що вам потрібно? Ну, ви будете пускати мою квартиру чи ні? А кто вы такой? Я говорю, сантехнік. Ви заявку А давали? я говорю, что вы не знаю, кто вы. Я кажу, я сантехнік. Вы сантехник, Да. а я ви, не знаю, ви давали кто вы. заявку? Дежурной не давала я заявку. Я попросила позвонить в 90-ю квартиру, потому что я не знаю ее номера телефона. Ну, так Я не знаю ее номер. кого заливає? Вас чи 90-ту квартиру? Ну, мне вчера сказали, что нужно обращаться, что это судебное дело. Значит, 90-ю заливает? Заливает. Но я Так, вас, а хто я вас залив- пропущу. А хто заливає? Те, которые наверху. А Да, в неї- оно... Я тільки що в неї був. в Ну, неї я все вас сейчас сухо. пущу. У неї все сухо, я не бачу ніде нічого. Там пилюка, там пауки живуть. А, пылюка, пауки, Да. согласна. Води там немає. Да, согласна. Вот там живут Там вологи пауки. навіть немає. Чего нема? Вологи. Вологи. Води. Ну, хорошо. Так Ну, да, можна да. зайти глянути, де вас заливає? Так, заходьте. А это ваша? А вам треба? Це до нас приїхати от них. А вам треба? Ну, То нам ви всі- пустите квартиру? Дайте я зайду, подивлюся, де вас заливає. заходите. Меня не заливать, так закрывайте двери. Вы в квартиру зашли. Хорошо, показуйте, де Закрывайте, вас заливає. закрывайте двери. Я не втічу. А вдруг? Показуйте, де вас заливає. Так, включили. Значит, там, О, так там вот, 108, там, Ну, там 108, там 90, Да. так? И вот тут, то есть она, эта труба, изначально вот оттуда мокрая, вот оттуда она мокрая. Оттуда, и она сюда, и туда идет вниз. Я позвонила в эту, откуда идет Ну. труба, позвонила Ну. и сказала, что идет мокрота. Зверху. Да, Мгм. а она мне тоже сказала, что все сухо, все хорошо. А я стала снимать ролики и отправлять на YouTube, чтобы народ видел. И там есть, когда ролик снят, и когда он загружен, там Хорошо, все, хорошо. время есть. Это Дай- доказательство. Хорошо, дайте я подивлюся, Да, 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 обмацую ту трубу. Да, мацайте, она сейчас сухая. Она не бежит 24 часа в сутки. А коли вона біжить? Она бежит, вот когда там наверху включают воду, чтобы получался конденсат. Это я покрасила все. Коли Щоб- її покрасив? Вчера. Понятно. Чтобы она была гарненькая и файненькая. Но она тоже была мокрая. Это продолжается с декабря месяца. С декабря Да. месяца прошлого года. Вот оттуда. И я залезла в интернет, думаю, как с ним люди борются. Ага. Люди борются, что этот конденсат, его нужно запечатать, запаковать. Мгм. Есть такая краска. Я поехала в Леруа Мерлен, хотела купить эту краску, Мгм. покрасить, чтобы все было сухо. Они такую краску не продают. Ну, значит, залезла в интернет, вот они запечатывают вот так. Так це хуже для труби. Ну, то интернет такое нарисовал. Інтернет напише, що спригні з поверха, ви теж пригнете. Я вам дивіться, я вам пояснюю. Труба, люба труба, так само як і дерево, повинно дихати. Ви згодні за мною? Згодна. Ви закрили, воно не дихає. Ну, я его сниму, выброшу. Вона отам внутрі Да. швидше у вас пропаде, ніж тут. Розумієте? Да, оно не спасло. Чому оця чого ви цю не закрили? Потому что вона суха. Они не стали А понять. вдруг вона завтра буде мокра, ви її теж закриєте? Труби повинні бути дихати, розумієте? Да, а, вот ви оно її, а ви її дихає. запечатали. Вот оно дыхает. Да, а Дыхает тут мокрым. запечатали. Мокрым. Я вам могу даже, показать по дням. Я вам вірю, я вам вірю. По дням, Да. по часам Треба- показать. У вас є номер телефона диспетчера?
Нема. Чого? А зачем он мне нужен? Ну от я прийшов, от воно сухо. От як мені зрозуміти, де воно біжить? Ну, я не знаю. Знаєте, як не пойман, вор. Ну, давайте я вам ролики покажу, как воно было. Ну, Это же покажіть. организация. Хорошо, покажіть. Это же организация. YouTube это организация пользователей, которые что-то как бы выкладывают туда.